Тайм-менеджмент нужен тогда, когда дела, которые у вас есть в жизни, они перестают влазить в жизнь. А поскольку дубу растягнуть не вдастся, нужно что-то сделать с делами. Пытаешься, конечно, успевать самое важное сначала, а потом уже какие-то мелкие дела. Я просто записываю на ласточек, потом... Ну, потом губится, конечно. Электронные дневники есть в почте. Ну и дублируется еще все в таком, в письменном виде тоже. У меня график на работе, к я дотримуюсь. Ничего не достигаю. А щось робити для того, щоб встигати <рес> та намагаюсь трішки. Вставати раніше, лягати попізніше. Експерти управління часом радять спочатку визначити на що та скільки йдуть дорогоцінні хвилини життя. Для цього потрібно ще три години записувати усі свої дії. Потім проводиться аналіз на що шторм і де його можна взяти на більш ефективні діла. Тобто, три часа просидів в інтернеті. просто так. Никакого выхлопа, никакого результата, только замыленный взгляд и ощущение каши в голове. Окей, эти три часа можно направить на то, что реально нужно, на то, что хочется, на то, что интересно. Вот только после учета можно начинать планировать. А тут же выдор техник, что пищинок у годиннику. Одни – гастрономичного ухову. Каждое утро съедай лягушку. Это испанская поговорка. Испанцы не едят лягушек, как вы знаете, да, и не очень их любят. Так вот, для того, чтобы мы все-таки продвигались к своей цели, мы должны завести для себя правило, что каждое утро, пока у меня есть еще силы, энергия и бодрость, я делаю одно дело, не надо два, одно то, которое мне не очень нравится. Инши швидше математичного характера. Например, техника 45-15. 45 минут, окей, 30 для начала. Мы концентрируемся только на этом деле и не отвлекаемся ни на что другое. 15 минут мы отдыхаем. Но, вспоминая классику, отдых это у нас Перемена вида деятельности. Еще одна техника, которая есть, 8-8-8. Да, 8 часов работаем, 8 часов отдыхаем, 8 часов посвящаем э, тем делам, которые, скажем так, нам до души. И если вот разбросать, спланировать свой дел в день, хотя бы учитывая эти две техники, например, 45-15 и 8-8-8, ей становится уже более гармоничным. Выбрать эту звучку, выписывать свои планы. Ставьте на день 7 плюс минус 2 задачи, и тогда стягаете это как найбільше. И поверьте, один час планирования заменяет вам 10 часов бесполезного труда.